Всем привет! Приехал опять на проверку капканов, но теперь уже закрывать. К избушке подъехал. Сегодня было дома 33 градуса. Где я машину оставил, там было 23. Посмотрим, сколько здесь. Здесь показывает 19 градусов. Привез кирпичей опять 20 штук. Ну, это лыжи здесь лежат, переделанные. Ну, это тулуп, это я им ноги закрываю, когда на длительных дистанциях по дороге, когда еду, на ноги просто ложу сейчас. И тепло, хорошо. Вот сверху тулуп, на себя, на ноги тулуп. И все. Красота. Тепло, едешь, вообще даже ничего, ни о чем не думаешь. Наслаждаешься жизнью. Общий план какой? Сейчас я печку растопляю. Время еще раннее. И еду, еще один путик проверяю. Время 3 часа 13 минут. Сейчас светового времени, ну, 2 часа точно есть. Но солнце высоко еще. Сейчас печку растоплю, пускай пока здесь отогревается. И поеду. Еще один путик проверю, а завтра уже ходом поеду на следующую избушку. Так будет быстрее. На следующую избушку с проверкой следующих путиков попутной. Еду я еду, смотрю чьи-то следы. Сначала олени были, и следом росомаха прошла. Вот она следом за ними идет. Вот там вот олени следы были. И вот она параллельно им идет потихонечку. Вот в последнем капкане белочка попалась. И все. Вещи собраны, ждут своего часа. На улице 31 градус минуса, поэтому сейчас маленько подожду. Солнышко вылазит, маленько пригревать начнет и поеду. Я так-то торопиться сильно некуда, везде успеваю вроде как. Тем более не пешком. На технике это быстро делается, проверяются путики. Подъехал к путику, нарту грузовую отцепил, волокушу. Она мне пока не нужна. Поеду сейчас 3 километра там в одну сторону. Путик проверю. Ну как проверю, уже закрою. Капкан-то закрываю уже. И все. Поеду дальше опять по этой дороге. Но там у меня еще один путик останется не закрытый. Пеший. Сегодня посмотрю, если я успею. Ну, должен успеть. То закрою его. Он там у меня. До него еще километров 5 от избушки. Ну и тут до избушки еще километра около 3. И все, там остаюсь ночевать в избушке старой. Сейчас опять видел следы росомахи.
Но это далеко, еще возле той избушки, откуда выехал. Там по дороге, по центральной. Вот она как там перешла. И вот где я вчера показывал. Это вот. И все, она так вдоль следов оленьих идет и идет за оленями. А здесь дорога вся утоптана лисьими следами. Вот сколько ехал, везде двойные следы. Они что-то друг за дружкой, что ли, уже ходят. Как бы у меня путик не прошерстили сейчас лисьи, но вроде на путик с ворота нету. Он глухариный только след есть. Глухарь ночевал. Вот он залетал. Вот в лунке здесь ночевал. Это отсюда он взлетел. Вон там заход. Туда приземлился. Здесь ночевал. Отсюда вышел утром. Глубина вот такая вот, что аж до середины капота тоннель идет. Глубина тоннеля. Гусеница где-то там внизу. И там снег набивается в гусеницу. А выходить ему некуда. И вот тяжело двигателю. Он греется. Вот. По старой бураднице еду. По-другому тут никак не проехать. Вот только по старому следу приходится ехать. А по старому глубина траншеи уже большая. Ехали, ехали и приехали. Бульдозер до сюда дошел, развернулся и ушагал обратно. Весь этот бардак оставил на дороге. И вот соскочил с колеи. Сейчас он, главное, в лежачем положении не заводится. Там датчик масла срабатывает. И он на боку, когда лежит, он не заводится. Так бы можно было сейчас выехать. Сейчас буду что-то пробовать его хотя бы маленько выправить, чтобы датчик уже не срабатывал. Все, и выезжать буду. Ну, вот здесь подкопал ногами. Вроде выправил. Сейчас главное, чтобы обратно не упал. Все, сейчас завожу и поеду. Отсюда выезжать буду. Там вон еще бровка.
Олени копытили. Что-то себе добывали. Туда вон дальше пошли. Здесь капкан у меня. 8-й капкан. И ничего. Одна белка была в одном капкане. Вот еще 3 капкана на этом путике. На пешем. Все, я обратно иду. И поеду в избушку. Лоси много исходили там. Вначале шел. Лоси, олени. Лиса ходила по путику. По моим следам. Лыжню еле видно. Занесло снегом. Лиса ходила по лыжне. Все, сейчас до последнего капкана дохожу. Там он уже дальше ручей. Вот этот ручей впадает в тот устье. Все, и иду обратно. Термос с собой не брал, чтобы лишнего не таскать. Топор взял с собой такой. И все. Ну там мелочи там всякие. Рукавицы суконные у меня всегда в рюкзаке. Сухие. Ну и это. Что-то жажда что-то замучила. Хотя вроде и мороз. Не знаю, градусов 25, наверное, есть. Пью чай, сейчас завожу. И еду в избушку. Все путики капкана закрыл. Все, сегодня 21 февраля. Уже пора. Срок подошел. Больше у меня уже времени не будет. Дверь куржаком покрылась. Мороз. Надо ее пеной запенить вот эти щели. Ну, ее как-то повело вот так вот. Низ отошел, вверх прилегает, а низ отошел двери, как бы винтом пошла. Ну а так проночевал вообще хорошо. Вот особенно для первой ночи, когда первую ночь ночуешь в промороженной избушке. Обычно прохладно, приходится кочегарить, но тут что-то вообще прекрасно, можно сказать. Переночевал вот из-за дров. Дрова нынче листвяжные. Вот это вот сосновая, я ими не топил. Так они лежат, там 2 чурки, получурки. А вот такие вот листвяжные. Вот ими всю ночь. Надолго хватает. Вот там минимальный доступ воздуха ставишь на печке, на поддувале, на регулируемом. И за счет того, что листвяжные дрова сырые, они так полусырые. Тут листвяжина возле избушки упала, я как-то 2 года назад снимал. Толстая листвяжина упала, я ее там проход еще пропиливал, чтобы за водой ходить нормально, к ручью. И вот этими дровами до сих пор вот топлюсь. И вот закинешь их хватает где-то часа на 4 примерно, а то и на 5. Потихоньку шают, и от них и жар хорошо идет. Их надолго хватает. Я почему стены и потолок в своих избушках никогда не занавешиваю, не оббиваю ничем.
чтобы они набирали тепло в первый же вечер. Вот я здесь вот сплю возле стены. От нее сразу в первый же вечер холод идет. Но главное, чтобы они быстро, как можно быстрее прогрелись в первый же вечер. И все, потом ночью спишь, уже они теплые, от них холод не идет. Вот если бы они были завешены, они бы долго прогревались. Сразу, когда приходишь в избушку, они... Ну, первые часы, как избушка прогревается, вот отсюда холод идет еще. Так вот невозможно, чтобы просто раздеться и лежать на нарах. Во-первых, сами нары еще не прогретые, и постель, матрасы тоже не прогретые, холодные. И от стен дует. Холод идет. Ну и сверху еще тоже потолок-то не прогретый. Вот главное первые часы вот эти вот дать прогреться. И все, потом ложишься и спишь нормально. Мороз пока не сбавляет. Подожду, хотя бы, чтобы меньше 30 было. Торопиться сильно некуда. У меня основная задача сегодня пробить дорогу до другой избушки, до проходной. Тут у меня проходная избушка. Буду пробиваться до той избушки сегодня, а потом бураница это промерзнет. И повезу железо, чтобы перекрыть крышу на той избушке, на проходной, потому что она уже протекает. Моя задача за эти 3 дня туда пробить дорогу и завести железо, чтобы летом уже нормально перекрыть. Чай попил со сгущеночкой, с булочкой. Вот эту вот скатерку уже пора поменять. Это она с момента строительства избушки. Так она и есть. Еще та. Тут уже медведь ее драл. Вот здесь заклеено скотчем. Здесь вот дырка. Он как хватил зубами. Щепу вот здесь вот выдрал. Вот следы от зубов остались. Ну вот, 28 градусов дождался. Буксировщик уже завел. Тарахтит. Тяжело идет. Проваливается. Да, чувствую, эта затея не увенчается успехом. Валится вообще жестко. Чуть только и все, он пошел. И уже не управляется. Снег рыхлый, глубокий. Валится в стороны. Вообще не управляется. Все. До сюда доехал еще немножко. Начал разворачиваться. Даже до конца не развернулся еще. Думал, сердце выскочит уже. Запыхался. Снег вообще тяжелый. Под низом рыхлый. Как крупа мелкая. Гусеницу забивает. И тяжелый. Он, когда волокушу набирается, его выгребаешь оттуда, он как спрессованный, тяжелый. И вот он в гусеницу набивается, и тяжело ему идти. Он перемалывает этот снег весь. Вот он налегке. Назад сдал полностью гусеницу в снегу. А там идешь, вон вообще видно, как глубина какая. Проваливается насколько. Ну и все, сейчас поеду до избушки. Там у меня есть чем заняться сегодня. Снег скину.
Может, дровишек каких привезу, посмотрю. Завтра тогда на выезд готовится. Нынешняя эпопея не получилась. Надо ждать, пока снег уляжется. Взъем появится хороший. И тогда вообще поверху будешь идти как по лыжне, как по намятому. Без всяких проблем. И валиться он так не будет уже, как сейчас. А сейчас это только технику убивать. Там он что-то щелкает уже, непонятно, то ли цепь проскакивает на гусеницу, которая то ли внутри реверс-редуктора буроновского. Пока непонятно. Но сейчас по промятому тоже пойдут, там ничего не будет. Это вот когда тяжело ему, начинает что-то проскакивать уже. Что-то я умотался, приехал, мокрый весь, разделся. Сначала так, думаю, чай попью, потом начну делами заниматься. Чай попил, что-то думаю, надо полежать. В общем, разделся, прилег, полежал, наверное, минут 40. Потом думаю, что-то надо, наверное, прежде чем что-то делать, поесть. А потом же оденешься, уже опять потом раздеваться, чтобы пообедать. Поел. Опять чай попил. Ну, кружки 3, наверное, чая выпил уже из термоса. Опять полежал. Ну и, короче, думаю, надо уже расшевеливаться как-то. Спина даже еще не совсем просохла. Так вроде весь высох. Градусы показывают минус 11. Потеплело, но это на солнышке. Это сторона избушки к солнцу, на юг. И градусник потеплее показывает. Ну и дверь оттаяла от кожака. А вот с лопатой другое дело. Полминуты делов расчистил. То ногами расшвыриваешь, он обратно скатывается. Ладно, буду долбить. Ну и хватит ведра льда. Тут, в принципе, больше пол-ведра сейчас будет воды натопленной. Завтра выезжаю, поэтому суп я варить не буду. Чайник полный. Те, кто не знает разницу вкуса воды со льда и со снега, тем, может, покажется все равно. Взял бы, натопил снегу, да и пил бы чай со снега, снеговой воды. А так, когда уже знаешь вкус, то лучше помучишься, а лед подолбишь. Потому что эта вода натуральная, вкусная. А со снега она привкус такой неприятный у нее. И со снега, со снеговой воды так не напиваешься. Ее пьешь и как в прорву, как будто и не пил. Вот все, отправился со снегом. Не стал мудрствовать лукаво, нажарил картошки. Сейчас вот майонезу достал. Кстати, майонез. Мыши пытались его съесть. Грызли колпачок.
Но так и не добрались до содержимого. — 7 утра. Рассвет забрезжил. Температура 26. Нормальная. Можно ехать сразу, не ждать, пока оттеплит. Сейчас отогреется картошка. Подогреется чаек. Буду завтракать. Ну все. Пока на неопределенное время уезжаю. Все прибрал. Матрасы подвесил. Кстати, сегодня 23 февраля. Поздравляю всех, кто причастен к этому празднику. Особенный привет морякам. 22-я дивизия морских десантных сил, остров Русский, 92-й год. Всем пока. Все, завязал, завел, выдвигаюсь в путь по дому. Там городок лесозаготовителей.